Вы смотрите специальный выпуск программы «Время новостей». Меня зовут Евгений Стока. Здравствуйте. Глава Коми Владимир Уйба выпустил специальное обращение к жителям региона. Смотрите его прямо сейчас. Бурит Дона Йортис. Добрый вечер, уважаемые жители республики. Сегодня расскажу вам, на мой взгляд, об очень хороших, перспективных новостях для республики и для вас, уважаемые жители. День насыщенный, поэтому во всем по порядку. Первое, о чем хотел рассказать, напомню, что 19 октября этого года проходил Государственный совет под председательством президента России Владимира Владимировича Путина, и Государственный совет был посвящен транспортной стратегии до 2030 и 2035 годов. Я попросил слова и доложил о двух направлениях, которые вызывают очень большие проблемы в связи с тем, что первый вопрос – это Воркута и сама взлетно-посадочная полоса и аэродромный комплекс с аэровокзалом. Почему? Потому что, во-первых, уже давно создано. Например, взлетно-посадочная полоса введена в эксплуатацию в 1968 году, а последняя реконструкция проводилась в 1975 году. А здание аэровокзала, пропускная способность которого 100 человек, вообще было построено в 1961 году. Требования же сейчас очень жесткие, это правильно, безопасность полетов и в том числе взлета и посадки должна быть безукоризненная, безупречная, поэтому требования к взлетно-посадочной полосе, к системам безопасности очень жесткие и строгие, и, конечно, аэродром сегодня не соответствует, и нужно вкладывать очень большие средства. По разным подсчетам это от 1,5 до 3 миллиардов рублей, и, конечно же, таких средств сегодня у республики нет. И самое главное, это потом поддерживать еще в рабочем нормативном состоянии, это тоже огромные деньги. Поэтому я попросил Владимира Владимировича включить в перечень поручений передачу аэропорта Воркута в федеральную собственность. И сегодня вышли поручения, где президент согласился с моей просьбой и включил в перечень поручений именно поручение о рассмотрении вопросов передачи аэропорта Воркута в федеральную собственность. Для нас это будет иметь очень хорошее продолжение, потому что как мы летали, так и будем летать, но зато и это будет безопасный аэропорт со всеми требованиями федеральными, но при этом мы не будем нести финансовую нагрузку. И второе, о чем я попросил президента, это оздоровить финансовое состояние нашей региональной компании, авиакомпании Коми Авиатранс. Я тоже уже рассказывал неоднократно, что за периоды предшествующие, это начиная с 2015 года, накопились очень большие долги у Коми Авиатранса. Мы их пытаемся снизить, пытаемся реструктуризировать, но, тем не менее, без помощи Российской Федерации нам, конечно, с этой ситуацией полностью не справиться. И я тоже попросил Владимира Владимировича о том, чтобы включили в протокол выделение из резервного фонда Российской Федерации, либо правительства, либо президента, средства на финансовое оздоровление. Такой пункт тоже включен, и до 1 февраля 2022 года правительству этим пунктом необходимо дать предложение президенту. Будем готовить и первое, и второе поручение для исполнения и доклада президенту и правительству России. Я от всей души хочу поблагодарить и президента, и правительство Российской Федерации за такое внимательное отношение к нашей Северной Республике. С утра я поехал на станцию переливания крови сегодня, но поехал не только как глава республики, а как донор. Напомню, что я, еще будучи руководителем Федерального медико-биологического агентства, в 2007 году предложил концепцию полностью изменения службы крови, ее полной модернизации,
привлечение доноров, потому что к тому моменту у нас была острая нехватка доноров. И в этом президент пошел навстречу, тогда Владимир Владимирович Путин одобрил концепцию, выделены были огромные деньги для модернизации службы крови. А самое главное, конечно, любая модернизация, любое оборудование без донора ничего не значит. И вот в этом нам тогда очень сильно, мне и стране в целом помог Союз машиностроителей, возглавляет его Сергей Викторович Чемизов, руководитель Ростеха, это крупнейший государственный концерн, корпорация, в которую входит более 700 крупнейших предприятий военно-промышленного, оборонного комплекса. И вот тогда как раз Сергей Викторович Чемизов помог реализовать именно вот такую концепцию, когда работодатель стоит как партнер социальный, и его работники, мы проводим работу, а работодатель работников направляет на станции переливания для сдачи крови. И в этом, конечно, Союз машиностроителей тогда сыграл судьбоносную роль, и, по сути, мы восстановили ряды доноров и как за счет работодателей, и так за счет и студенчества, потому что когда начался вот такой активный рост доноров, то, в общем, все тогда стали к этому движению снова, это стало модно, вот в 2007 году стало модно быть донором, и самое главное, человеком безвозмездным донором. Вот это тоже очень важно подчеркнуть, потому что с 2007 года мы выстроили вот совместно с Союзом машиностроителей именно безвозмездное донорство. Ну и еще одна очень тоже хорошая новость, я тоже уже не раз об этом говорил, и когда на встречах с вами, уважаемые жители, был, наряду других вопросов очень насущных, это сотовая связь и интернет в наших населенных пунктах. Вот я рассказывал, что от 100 до 500 жителей, когда в населенных пунктах, это большая была проблема. Мы добились, чтобы правительство включило именно вот эту категорию населенных пунктов, немногочисленных, да, от 100 до 500 жителей, но именно включить еще в дополнительную программу, и до 2030 года по всей стране эти населенные пункты пошагово, год за годом будут насыщаться сотовой связью, вышками, усилителями и волокном для того, чтобы появлялся интернет в наших населенных пунктах. Это тоже очень важно, потому что любая сегодня услуга, она, конечно, осуществляется через портал госуслуг, а это интернет. Так вот, мы проводили голосование, я тоже благодарен всем, кто в этом голосовании участвовал. Какие же населенные пункты от 100 до 500 жителей в Республике Коми уже войдут в работу в 2022 году? Так вот, голосование закончилось, и сегодня уже понятно, что 14 населенных пунктов Республики Коми в 2022 году получат сотовую связь и интернет. Но могу сказать, что это 2022 год, а в 2021 году до 1 декабря, то есть по сути это вот через 2 недели, в Республике Коми 7 населенных пунктов тоже получат сотовую связь и интернет. И сегодня вот Минцифра нашей республики приняли выполненные работы, например, в Кайгородском районе. И населенные пункты Кузьёль, Зимовка и Грива получат сигнал отличного качества. Это я уже цитирую наших специалистов. Я повторяю, это 1 декабря уже этого года. Плюс еще у нас несколько населенных пунктов, которые также от 100 до 500 жителей получат интернет, сотовую связь тоже в этом году до 31 декабря. Это Большое Галово, это Маш-Юга, это Керес и Ур-Йоль. Вот Ижемский район и Карткировский район, населенные пункты до 31 декабря этого года тоже будут, как мы говорим, оцифрованы, в хорошем смысле. По эпидобстановке.
За сутки мы чуть-чуть снизились. Выявлено 375 случаев заболевания коронавирусом. Вчера, вы помните, было 383. Из этих 375 случаев привитых было достаточно много, 40 человек, но из них 36 человек переносят заболевание легко, на амбулаторном режиме. И только четверых это средняя тяжесть, и они госпитализированы. Но, повторяю, опять же цифры, да, 375 человек, и из них четверо госпитализированы. То есть это 1%. И вот 36 – это легкое амбулаторное течение, поэтому, конечно, снова и снова говорю, что вакцинированный человек защищен, даже если он заболел. По умерших у нас сегодня, к сожалению, 16 человек, из них 1 человек был вакцинирован, но, к сожалению, человек, ну, как мы говорим, далеко за 65+, и при этом с очень тяжелым инсулинозависимым сахарным диабетом. Вообще, вот я снова хочу сказать, что если возникает сомнение, прививаться или не прививаться людям преклонного возраста с большим количеством хронических заболеваний, в том числе вот, инсулинозависимый сахарный диабет, конечно, надо прививаться, потому что в этом случае у вас всегда есть шанс, все-таки заболев, перенести заболевание и выздороветь. Если человек не привитой, к сожалению, шансов практически вот с таким большим букетом хронических заболеваний у человека нет, преклонного возраста я имею в виду. Общая цифра умерших у нас нарастает, к сожалению, это 2124 человека погибли от коронавируса, поэтому, конечно, нужно вакцинироваться, ни в коем случае не допускать, чтобы ваши взрослые, старшее поколение не было привитым и оставалось, по сути, 1 на 1 с инфекцией. По развернутым койкам, я уже говорил, что мы вчера сократили 30 коек, на сегодняшний день пока без сокращения 2712, но мы немножко снизились по занятым. У нас занято 1970 коек, вчера было 2032 койки, то есть мы выздоравливаем, слава богу, и вот койки освобождаются, это очень хорошо. По привитым у нас на сегодняшний день мы стремимся уже прям серьезно на 300 тысяч выйти, это очень хорошо, у нас сегодня 299 472 человека привитых, спасибо вам огромное за то, что вы услышали и привились, тем самым защитили себя, своих близких и окружение. По вакцине, у нас вакцины очень много, более 121 тысячи доз, поэтому, пожалуйста, приходите, вакцинируйтесь и будьте здоровы. На сегодняшний день это у меня вся информация. Всего вам самого доброго. Берегите друг друга. До следующей встречи. Это был специальный выпуск программы «Время новостей». До встречи в эфире.